не видно вообще не видно не слышно что потом сказать что я что я якобы не пришла успела уже сдать еще одно клопотание там в принципе время есть нахожусь тут но он где-то прячется на подходе уже адвокат ну больше никого нет самое интересное Тут такая есть стойка, называется фронтофис. Там за, за той стойкой стоит противник. Я задала вопрос, что такое фронтофис. Ответ я не услышала. То есть поставили какую-то стойку, а для чего поставили? Я так и не Такими, ну сказали, что на следующий раз обязательно подготовятся. Прочитала сегодня, ну пока тут сидела, да. Прочитала информацию о том, что в Одессе массово якобы патрульные. 100%, но, скорее всего, что это может быть. И это, я думаю, что это не только в Одессе, это сейчас по всему, по всей Украине. Сидим, ждем, кого ждем, непонятно. везде все в камерах. А, то есть даже э, на моей налепке еще у с моя камера. То есть а должно быть такое объявление при входе, потому что человек будет решать, да, входить ему в это здание и И также спросила сегодня за присягу, присягу, кому давать. И вообще дальше уже писал, тоже ничего не знаю. Вот это Спасибо, Макс. Одесса у вас очень классно. Надеюсь, еще, еще успеем с дочерью приехать на море. Нет, ну при чем здесь этот? это? Это вообще не могу. Смотрите, но ну, мне так нравится. И еще что написал сегодня, что у меня яркий макияж. Яркий. Очень нравится. Губы у меня свои натуральные Никогда не колола, ничего. Харьков тоже привет. Ну, если плохо слышно, могут глушить. Нахожусь я в своем здании. Здание, которое принадлежит украинскому народу. Захватили, куча камер поставили, куча проходных, как у нас заводе турникетов. Непонятно что, непонятно как. Как-то так. Время у нас уже 14.38. И никого нема. То есть. Зараз нарушаються мої права, право на захист, там, право на оскарження, да, я підготовилася к сьогоднішніх <laughs> дебатам, але нікого немає. Не вижу, не, не видно, не слышно, і взагалі. Ну, метну, а що я можу тебе сказати? Я хочу сказати одно, що. Все думают, что они с краденными деньгами будут дальше тусить. Но я думаю, что у многих деньги эти отберут и вернут украинскому народу. Все-таки хочется на это надеяться, потому что мы должны жить. Идет мой адвокат. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы тут идете? Ну да, говорю, где я нахожусь. Вы же не говорили, что мы пришли? А кому? нет. А у меня шел телефон ага. где-то был. Да. И не был. Не помню. Я его не помню, записывал. У нас же другой, да, по-моему, будет? Нет. Наверное, это. Да, да. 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 Так, ребят, буду заканчивать. Значит, выйду потом, наберусь, выйду в эфир и расскажу.